Вот мне просто интересно, как можно просить у демона черта сатаны, мира и процветания? Если демон, черты сатана, он, как известно, дает только богатство, богатство такое, чтобы уже из горла полезло. Знаете, богатство, оно же имеет свойство... То есть ты его все хочешь, хочешь, ты его получаешь, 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 а потом ты сидишь своей жопой, понимаешь, на всех вот этих своих замках, яхтах, на всей этой хуйне, блядь. И ты как собака рвешься на части, потому что все время со всех сторон подползает кто-то, кто хочет у тебя умыкнуть то яхту, то дачку, то еще какую-то говнопердачку, и ты постоянно огрызаешься, и все время следишь и смотришь, и у тебя уже глаза на жопе вырастают, потому что тебе нужно следить за своим богатством, Понимаете, я сейчас вам покажу, дорогие друзья.